начали процедуру подготовки к запуску предприятия, разогрева агрегатов и, в общем-то, подготовки к выходу на режим работы. Схема планируется один агрегат производства аммиака и два агрегата по производству карбонита. Этому предшествовала достаточно серьезная большая работа, вы знаете, и работа, которая была связана с, действительно с будем говорить, объединением целого ряда людей наших, которые помогли в решении вопроса по подготовке предприятия за запуску. После остановки завода 31 числа, вы знаете, когда закончилось действие постановок Кабмина по выделению нам газа со стороны НАК «Нефтегазу», было проведена, будем говорить, очень большая работа, как со стороны фонда, кабинета министров, а конкретно Кубева Степана Ивановича, так и Владимира Яковлевича профсоюзный, профсоюзный актив, подключался очень активно, активно включился в эту работу наш губернатор Степанов, который поддержал, он был на заводе, вы знаете, предварительно до этого я у него, как говорится, со, всем, со всеми материалами был на встрече, где мы обсудили, возможный пуск предприятия. И, в общем-то, он обращался как на Гройсмана, так и на президента с просьбой, как говорится, ускорить и понять эту ситуацию. 24 февраля закончилось обсуждение в фонде, вы знаете, по решению Кабмина, было принято решение о том, что предприятие готовить или к передаче в аренду, или в управление, или разработать какую-то другую схему, которая сегодня будет способствовать пуску завода. Значит, к сожалению, по аренде, по управлению было достаточно много обсуждений на эту тему писали желающие, приезжали к нам делегации, встречались с делегацией в фонде госимущества, но, в общем-то, такого такового результата не было. Компания Еру Трейдинг, это киевская структура, в принципе, которая один является из крупнейших трейдеров по поставкам газа в Украину, они работают на рынке газа достаточно давно, вышли с инициативой о возможности работы подавательской схемы. Мы, в общем-то, поддержали эту инициативу, и 24 февраля истек конкурс на обсуждение предложений по фонд, который был объявлен фонд государственного имущества, по вот тем процедурам, которые я назвал. Возможность работы в арендных условиях, управление предприятия или какие-то другие способы работы. Повторюсь, что предложений было много, не буду перечислять все фирмы, достаточно их много, это, это известные компании, но конкретики никакой не было. И вот компания Еру внесла конкретное предложение. Это предложение было рассмотрено, а предварительно мы неоднократно встречались на совещании, которое проводил первый вице-премьер вице Кубев в кабинете министров со всеми представителями. Потом состоялось заседание 28 февраля, где были подведены заслушан фонд по итогам работы, подведены эти итоги и одобрена схема по работе подавательской ну, схеме предприятия, полинговой так называемой схеме. 28 после этого совещания был проведен наблюдательный совет нашего предприятия, это в фонде он проводился в Киеве, где также все было проведено. самое поддержано это предложение. И вот на основании этого предложения мы подписали договор с компанией Деру Трейдинг и начали, как говорится, подготовительные работы по пуску завода. Сейчас завод находится в стадии пуска, то есть мы пока не получили ни тонны аммиака, ни тонны карбонита, но процесс идет, разогрев идет. Хотя сегодня, вот только что прочитал, появились явные сторонники не дать предприятию работы в лице НАК нефти и газа Украины, которая считает, что мы не имеем права, потому что существует задолженность. При этом забывают они сказать, что вышло постановление Кабмина сразу, которое определяло о том, что этот долг он должен быть рассрочен на два года. И в принципе мы на основании этого документа провели правление, провели решение наблюдательного совета, неоднократно озвучивали в кабинете министров о том, что НАК отказывается подписывать рассрочку. Они подали на нас суд. Процесс судебный идет. И несмотря на это, вот сейчас господин Коболев требует немедленного прекращения поставки газа на завод. То есть человека абсолютно не интересуют работающие люди. Мы ему предлагаем в соответствии с постановлением, что эта рассрочка будет получена. А самый, газ самый дорогой, который сегодня возможно было только получать, поставлял на нефть и газ Украины в этот период. И мы будем как бы, возмещать на основании постановок Кабмина, готовы подписать договор о рассрочке. Но теперь, раз умышленно они подали в суд, это сделано умышленно, этот договор о срочке откладывается. Потому что пока не будет решения суда, в принципе, мы не вправе его подписывать. Мы трижды этот договор направляли Поднимали на кабинете министров еще раз. И вот 28 числа еще раз кабинет министров подтвердил, что НАК обязан подписать договор о срочке. Ну, раз процесс судей и так далее. Но и сейчас, так сказать, этот товарищ пытается своими, говорится, властью задавить газопостачальные организации о том, чтобы прекратить газ на завод. Видно ему выгодно о том, чтобы 4 тысячи человек остались без работы, о том, чтобы люди не получали заработную плату, о том, чтобы Украина не имела собственного производителя удобрений. Ну вот его позиция сегодня вот такая. Но я думаю, что мы сейчас тоже готовим, естественно, соответствующие документы в кабинет министров, потому что в принципе он такое же государственное предприятие и обязан выполнять решения государственных органов, как и мы. Сложности пришли еще в сентябре месяце, если не сказать, что все эти годы какие-то сложности были потому что тогда мы остановили предприятие на полтора месяца, и уже тогда принимались определенные меры, как минимизировать те трудности и то снижение оплаты труда, которые возможны при остановке предприятий. Ясно, что здесь, понимаете, самая грустная картина в том, что то, что сказал сегодня Сергей Николаевич, только что даже по действиям Коболева, ведь это случилось и в сентябре месяце, когда Кабинетом министрам и лично Гроссманом было принято решение, э, несмотря ни на что, подавать газ на припортовый завод, через два дня этот вели, э, руководитель, с позволения сказать, остановил завод. И тем более чрезвычайно, вы помните, да, да как э, принимались меры в э, чрезвычайной ситуации, мы попросили не останавливать, но вот все-таки остановили. Поэтому те действия, которые принимаются, будем говорить, государственные предприятия против государственного предприятия, вызывают очень много вопросов и непонимания у людей, а даже у некоторых чиновников. Я вам скажу, что иногда напрашивается вопрос, что, наверное, хотят, чтобы удобрения поступали из других стран. Что сегодня делается? Отмена пошли на поставку российского удобрения, белорусского удобрения, продолжение этих сроков. Это все сказывается на украинских предприятиях, которые совсем недавно эти производства почти на всех предприятиях были остановлены. Как это сказывается остановка на припортовом заводе? Конечно же, мы вынуждены были перейти на трехдневную рабочую неделю. Мы понимали, что тех финансовых ресурсов, которые мы хоть немножко сэкономили, хватит на небольшой период. Мы вынуждены были приостановить действие коллективного договора, потому что там действительно он является лучшим в Украине, и та социальная гарантия, которая заложена для людей, она являлась лучшей, и на протяжении всего периода работы нашего завода она выполнялась. Для нас это тоже был удар большой, а для людей тем более. Параллельно шло постоянное повышение тарифов коммунальных. Мы понимали, что людей просто загоняют не выплаты. И тот долг, который образовался вот последние месяцы э, нафтогазом Украины, он же, посмотрите, как был подлинно сделан. Заставил получать газ нафтогаз Украины, э, каждый месяц цены на газ для промышленных предприятий повышались. Государственное предприятие обогнало почти полтора миллиарда гривен, Одесский припортовый завод. И сегодня они еще с нами судятся, чтобы мы, не пустив завод, возвратили. Поэтому вы сами можете сделать и задать себе вопрос, как это возможно в правовом государстве, когда есть решение Кабинета Министров, а оно не выполняется. Что сегодня и на что мы надеемся? Конечно же, совместно с администрацией, мы немедленно обратились во все инстанции и президенту и премьер-министру, кабинет народным депутатам э, с теми предложениями по максимальному быстрому запуску наших производственных мощностей, потому что с таким э, будем говорить периодом, когда завод полностью стоял, не работали даже цеха перегрузки, а значит мы вообще ничего не получали никаких средств для существования и работы мы еще не сталкивались. Это очень и очень сложный период, который мы сегодня переживаем. Очень приятно, что профсоюзы не стояли в стороне. Областной совет профсоюза через свои возможности, Центральный совет отраслевого профсоюза Майсюк Василий Севесович, он очень занимал активную позицию и через обращение, через участие в заседаниях на самом различном министерском уровне помогали нам. Наш представитель, председатель Федерации профсоюзов Украины Осовой Григорий Васильевич участвовал в заседаниях Кабинета министров и все наши обращения лично передавал или Гройсману, или Кубиву для того, чтобы принимались решения. Активную позицию занимал и Союз химиков, который вместе с профсоюзами писали обращения, участвовали тоже в различных заседаниях министерств, с тем, чтобы дать истинную картину состояния производства минеральных удобрений в нашей Украине. Северодонец стоит, Горловка стоит, ровно почти не работает, Черкасы только начали запускаться, при Портове остановлен. Один завод Коломойского работает Днепроазот, потому что он имеет свой газ. Вот эти все предложения элементарные, которые мы задавали на протяжении двух последних лет, и Валерий Степанович, и сегодня Сергей Николаевич, о том, что дайте нам возможность принять участие в давальческом сырье, это раз, участие вместе с добывающими газ-компаниями, украинское добывание. Это элементарные вопросы, которые мы ставили, но они не были приняты. В чем сегодня обвиняют трудовой коллектив? Еще раз повторяю для всех во всех задолженностях, которые образовались по припортному заводу, трудовой коллектив и его руководство не виновата. Эти решения принимались на самом высоком уровне государственными органами, и мы, как государственное предприятие, не имели права его не выполнять. Тем более, что оно было направлено все-таки, даже если это тяжелые условия, на обеспечение полноценной работы предприятия. Сегодня эти решения вообще не выполняется. И завод сегодня стоит. И даже начиная пуск, уже прошли сведения, что мы начали пуск. Вы видите, как быстро все делается. А параллельно та правда, которая мало кого волнует, что отдельные люди мешают этому процессу, не говорится. Поэтому вот приятно, что вы сегодня приехали и действительно э, услышите ту истинную картину, которая сегодня есть. Ясно, что начал пуск завода, люди все ожили. И увидев даже пар, который сегодня пошел с трубы, уже говорят, значит, будет все хорошо, потому что мы люди-оптимисты. Завод готов к работе. Завод провел мощнейшую реорганизацию, реконструкцию всех производственных мощностей и готов работать. Мы понимаем, что каждый период не пуска завода, это все более сложно ему пустить. Главная проблема кадровая. Люди, особенно молодые специалисты, образовав молодые семьи, им нужна сегодня заработная плата. Ясно, что они немножко растерялись. И несмотря на наши уговоры о том, что все-таки этот период обязательно пройдет, и мы вернемся к нормальной, стабильной работе, часть специалистов все-таки уволились и ушли. Об этом мы доложили и вышестоящим органам. Ведь сегодня можно Говорить о пуске завода, но не иметь кадров, это самый сложный вопрос. Поэтому очень приятно, что губернатор, который недавно был поставлен, он сразу приехал и понял эту ситуацию, понял, что можно так сказать оставить груду металла и остаться без кадрового потенциала. Поэтому ясно, что и он подключается к тому, чтобы эти вопросы решать. Приятно, что никогда не были равнодушными и наш мэр Новацкий Владимир Николаевич, депутатский корпус подключился. Немножко хотелось бы, чтобы народные депутаты, представляющие Одесскую область, понимали, потому, что такое припортовый завод, потому что как-то, когда завод хорошо работал и восстанавливал и театры, и храмы, и помогал, так сказать, Объектам Одесской области. Сегодня мы даже, несмотря на трудности, помогаем детским домам. Они как-то ушли в сторону. И, конечно же, действия предыдущего губернатора, они нашли, нашли огромный или нанесли огромный урон коллективу, трудовому коллективу лучшего предприятия Украины. Человек, который даже не побывал на заводе, он оклеветал просто-напросто. И сегодня вот это все продолжается. Я хотел бы обратиться к людям, что действительно мы сегодня на припортовом заводе делаем все возможное для того, чтобы решать те задачи, которые перед нами стоит государство. Трудовой коллектив готов работать. Самое страшное, что нас лишили права на труд, права нормально зарабатывать и содержать свои семьи. Поэтому я хотел бы, чтобы руководители вышестоящие остановились, остановились в попытках остановить наш завод и дальше продолжать вот то существование, которое было эти последние два месяца. Терпение людей, оно не безгранично. И очень не хотелось бы, чтобы мы от нормальных человеческих переговоров на самых высоких уровнях по пуску завода и принятии наших предложений выходили на улицы. И самое плохое, что правительство на это реагирует. А на то, чтобы приехать на завод и посмотреть реальную картину, посмотреть, в каком он состоянии прекрасном и техническом, и социальные какие у нас объекты, это все же единое целое, это все делалось для нашей страны, чтобы показать, вот это та Европа, которую надо выстраивать. Но, к сожалению, не все и не всегда нас понимают. Поэтому мы надеемся, что все-таки тот оптимизм людей, во что они верят, что завод все-таки заработает, мы его поддержим и все-таки запустим завод, несмотря ни на что. Мы все-таки э, руководство и профсоюзный организатор, трудовой коллектив едины в понимании тех задач, которые ставим и решаем, и в понимании того, как это надо делать. Я думаю, что завод будет обязательно работать. Сама процедура обсуждения, и это отмечено в протоколе постановы, в протоколе Кабинета министров, по возможной передаче предприятия в аренду, в управление и так далее, она не, не закончилась. То есть это время, которое вот мы три месяца должны в компании отработать по давальнической схеме, начать людям платить зарплату, восстановить трудовой потенциал. А мы потеряли где-то порядка 56 специалистов за этот период. Это операторы аммиака, это высококвалифицированные слесаря и электрики и так далее. И так далее. То есть это действительно профессионалы своего дела, которые ну, вынуждены. Сегодня мне, учить, говорить, учить надо их? Да, надо учить. Сегодня оператора подготовить с высшим образованием на производстве МК «Карбамина» требуется два года. Это непросто. Поэтому, конечно, этих специалистов перениманивают все. И достаточно сложно, когда предприятие стоит их удержать. Поэтому, докладывая это на кабинете министров, повторюсь, и в фонде «Госмайна», мы нашли понимание, и, в общем-то, поддержку. И здесь однозначно был в общем -то, вопрос поставлен о том, что... Ну вот на основании этого, я говорю, мы первые опустили провод, подписали с ними возможности э, отсрочки каких-либо это самое э, соглашений. И поэтому мы это самое. Сегодня они выдерживают свои обязательства, мы выдерживаем свои, мы грузим танкера. Амиаком, сейчас это сам это Лятинский, вот сейчас будет закачан Росташанский Амиак, и мы тоже произведем как его на русскую. То есть здесь решение правительства и решение наших коллег мы договорные выполняем. И хочу сразу отметить, что с изменением руководства в, руководстве Амиакопровода Трансамиаком они тоже выполняют свои обязательства по расчетам, по вот тем, которые есть сегодня текущим и долговым обязательствам. Уже то, что мы начали пуск, на полный режим работы выведены почти все ремонтники. Цеха, которые будут запускаться, это производство аммиака. И через несколько дней ну, параллельно идет подготовка цехов по производству карбамида. Полностью сегодня на полную мощность работает цех перегрузки Омека. И, конечно же, часть вспомогательных цехов, это АТЦ, ЖДЦ, ну, не буду всех перечислять, час людей выведены на полную рабочую неделю. И есть вопросы, которые мы обсуждали в правительстве. Мы, у нас есть определенные переплаты налога на прибыль за предыдущий период. И даже сегодня, если бы нам государство вернуло эти деньги, понимая, что сегодня в бюджете страны есть, с бюджетом страны есть проблемы, мы бы за счет этих оборотных средств могли как-то раскрутиться. Но сегодня надо отдавать долги. Я еще раз повторяю. Как бы там господин Коболев не рассказывал о том, что есть долги, мы еще раз подтверждаем и везде подтвердили. Мы готовы после пуска предприятия подписать документы о возврате долговых обязательств НАК «Нефтегаз Украины». И сегодня еще раз повторю, НАК «Нефтегаз Украины» делает все, чтобы завод не пустить, и эти долговые обязательства повисли на заводу, насчитывались проценты, то есть не дать в процессе в дальнейшем возможности инвестировать в предприятие, приватизировать его, загнать его дальше в долги и так далее. Вот здесь не политика так называемого государственного человека, как он себя позиционирует, в общем, вообще непонятно. Сегодня я не хочу дальше углубляться, кто должен заниматься этими вопросами. Вот. Но тем более что этот вопрос, еще раз говорю, неоднократно обсуждался в кабинете министров и дано ему поручение персонально рассмотреть эти вопросы и приступить к переговорному процессу по подписанию этих вот документов. Поэтому эта схема для нас сегодня это палочка-выручалочка. Там многие пишут, что это 20 шагов назад и так далее. И так далее. Но пишут, к сожалению, господин Саакашвили, когда вот это вот поднял эту тему, что это преступная схема, то я хочу сказать, при нем в Грузии, а там в основном это нефтепереработка, нефтеперевалка, вся работала вот, на давальческой схеме. Не было ни одного предприятия, работающего по прямым отецам. Они работали с Азербайджаном, они работали с россиянами и с Казахстаном. Долги там четко подписаны в постанове Кабмина, два года. И мы заложили эту ситуацию о том, что два года, но это не значит, что толлинговая схема будет работать 22 года. Если она позволит работать и будет выгодно нам и партнерам, потому что это взаимовыгодная схема, мы получаем, мы возвращаем людей, работают люди, получают зарплаты, семьи обеспеченные, могут платить коммунальные услуги, бюджет мы платим, деньги. И этот подоходный налог, в основном, вы знаете, идет в бюджет, это налог на землю, это это самое, предприятие платит, нормально работают бюджетные учреждения города Южного и не только города Южного. Схема очень простая, допустим, берем так, у нас э, там 4 тысячи, да, чтобы так проще считать, семья в среднем 3 человека, это 12 тысяч обеспеченных, плюс бюджетные поступления в городе Южном, у нас 30% это бюджетная сфера это еще бредка 20 тысяч. Плюс э, подрядные организации. Только Одесса ГАЗ, вы знаете, сокры... уменьшила, перевела полторы тысячи работников связанных. Такая же ситуация при Карпат Трансгазе. 50 тысяч человек связаны на работу с припортовым заводом. 50 тысяч человек. И никто кому, не кому это плохо, знаете, как говорят старому старом, и кому это все мешало, мне, например, не понятно. Никто не отменил постановление и решение собрания акционеров, совсем Конечно, недавно, которое произошло, никто. по аренде предприятия. Но пока что этот вопрос вообще, так сказать, туманный. Но этот фонд госимущества принял решение включить план приватизации на этот год в декабре месяце. Опять припортовый завод. Поэтому вопросов много. Но ну мы одно э, понимаем, что э, по приватизации завода столько было сделано, подключены лучшие международные компании. Была презентация и в Англии, и в Америке, в европейских странах э, этими компаниями. К нам приезжали люди, которые были заинтересованы. И, да? и сегодня есть. И сегодня и есть. Надо надо сказать. Сказать. Но Если задайте опять вопрос, почему до сегодняшнего дня завод не приватизирован? Идет, идет процесс, остается неделя, объявляется, так сказать, что вот такого-то числа состоится конкурс, и все отменяется. Все, подождите, подождите. Так дайте нам работать. Примите решение. Если государство не хочет отпускать предприятия, позаботьтесь о государственных людях. Люди за этим стоят. Это, э, мы, и кабинет министров, и президент говорит, что самое... Ценность Украины – это люди. А что делается для того, чтобы сохранить людей? О каком повышении производительности или производства говорится, если припортовый и почти все предприятия по производству минеральных удобрений стоят? Как обеспечить сельское хозяйство? Кто об этом думает? Об этом думает Коболев, который говорит: «Не пускайте припортовый завод». А что? Опять где-то покупать? Ну, я не буду повторяться. Поэтому вопросов много. Но и, и еще раз говорю, трудовой коллектив Одесского припортового завода, несмотря ни на что, готов работать. Готов работать, поэтому, чтобы вы это все понимали. И я думаю, что у нас хватит сил и мудрости для того, чтобы добиться полноценной работы предприятия. Ну, я считаю, что решение это правильно. Я еще раз... Искренне благодарю и сотрудников фонда, и руководство фонда, и губернатора нашего, и вице-премьера Кубева, о том, которые очень активно принимали участие. Это была тяжелая, сложная работа, найти компромиссы, найти варианты, не все получалось, требовалось обоснования и так далее. Все вроде было сделано, и вот на тебе мы сегодня сейчас утром получаем еще это. Сюрприз очередные, да? Да, к этому мы, мы понимали, что так будет. Я хочу сказать, не одни так пришли бы другие, которые бы еще придут, скажут, что давальческая схема некорректная. Не Уже появились статьи некоторых наших нардепов, а я хочу сказать, Владимир Яковлевич подтвердит, в отличие от депутатов Южного, в отличие от депутатов областного совета, Многие наши народные избранники, которые есть, это будем думать, они когда приходят, когда выборы, что надо людей тут садить. Друзья припортового у завода. Да, они все оказались где-то таких, знаете, глубоких-глубоких кустах. И кому бы мы ни обращались о том, что давайте приедете на завод, давайте вы в парламенте поднимите эти вопросы. Были депутаты, Владимир Ильич, мы не хотим фамилии озвучивать, а многие проигнорировали, большинство проигнорировало наше обращение к ним. Но сейчас, когда завод, если все нормально улажится, я уверен, все здесь будут рассказывать, как они активно приняли участие в нашей поддержке. А мы, в общем-то, они должны подумать, что через год выборы, и кто кого будет поддерживать, уже тогда будем смотреть.